Это перед вами третья единица техники, именно БТР, которую мы передаем в 17-ю отдельную танковую бригаду. Значит, чем эта машина там для, для нас, для желтоводской организации лично такая она особенная? То есть эту машину э, было принято решение вместе с э, руководством части. Э, назвать именем нашего погибшего товарища, нашего волонтера Ивана Вигу. как бы... Ремонт этой техники приложила, ну, скажем так, огромное, э, ли, ну, огромный вклад сделала его предприятие фермерское. То есть восстановили полностью капитальный ремонт двигателей, там ходовой части делали силами его предприятия. На предприятии этом была произведена, то есть обварка, антикоммулятивная решетка и покрас. То есть вот машина, нанес, на, боку, на боку нанесено имя, на другой стороне машины нанесено знак желтой воды, чтобы все знали, что желтые воды участвуют Что еще у нас тут находится? Это вы видите сзади БМП-2. Машина тоже находится на ремонте. Немного с ним сейчас проблема с запчастями, но мы ее решили. Проблема в двигателе. Тут двигатель был настолько это самое, что она стояла, заклинила, а потом еще и получается пытались его этот двигатель провернуть, уже было поздно, она там коррозии взялась. И тут двигатель требует капитального ремонта. Именно двигатель. Тут проблема с двигателем. Так? После ремонта двигателя она будет тоже введена в строй поставленная будет, уйдет на позиции. Все братья этой машины находятся там как раз, в районе Дебальцева, поэтому это будет... Как бы, ждем эту тоже машину там. Это моя головная боль. Техника восстановления и эксплуатация, ремонт вооружения и техники, это зато тот участок работы, за который я отвечаю непосредственно. Как бы, когда мы еще познакомились вот с Николаем Николаевичем, Журило и с другими, людьми с желтых вод. Вот, это была сначала работа такая построена, это было летом, в том плане, что будем... Они взяли сразу, приехали и сказали, что мы берем шерство над разведротой и начинаем восстанавливать их, в основном их вооружение и технику. Взяли сразу летом, сделали два БТР, которые сейчас выполняют боевые задачи по сопровождению, конвоированию, вот, доставка людей, грузов на передовую. Вот, два БТРа именно 70-х находятся сейчас в районе выполнения задачи, именно в, этот самый, в районе проведения антитеррористической операции в Луганской, Донецкой области. Вот. Работа на этом не заканчивается. Николай Николаевич со своими товарищами часто приезжают и к нам туда. Мы находимся тоже как бы там в Донецкой области, постоянно вникают в наши проблемы, в наши вопросы которые там нам необходимы, запчасти, это и жидкости эксплуатационные к технике. Много очень помогли, недавно привезли нам и тасол на зиму, и масла, тосол, много инструмента для ремонта и восстановления техники, вот, устранения неполадок, запчастей. Вот. Ну и пользуясь тем, что я приехал на пару дней, выскочил сюда в желтые воды, как бы особо хочется приехать, всем сказать спасибо большое за то, что действительно работу они делают огромную вот, как бы с инициативой. Сами выступают, взялись этот БМП-2, это хотя то, что они тут делают, это должен делать завод капитального ремонта, но они сейчас переполнены, тоже работают три смены. Вот, то, что они сейчас восстанавливают, вот этот БМП, к примеру, это должны делать заводы капитального ремонта, как бы только в заводских условиях такой ремонт. Но они взялись, хотим попробовать. Вот. Ну, как бы, я знаю, что все получится у них, поэтому, потому что вижу, что очень много делалось, делается и очень много стараются сделать. Вот. Значит, БТР, что касается БТРа, то да, действительно, БТР в ближайшее время тоже уйдет туда. Вот. Мы сейчас думаем про порядок его транспортировки в район выполнения задач. Вот. Я скажу так, что очень сильно выручает вот это решетка, коллективная защита, которая именно держит э, кумулятивный снаряд, то есть из и гранатометов, которые стреляют, как правило, БТР, сама броня из гранатомета она не держит, а вот это дополнительная коллективная защита, которая э, вот, сделали они именно, видите, съемная, вот, она может сниматься, она снимается, если надо будет транспортировать ее на большие расстояния, чтобы она не занимала габаритные места большие, вот, она съемная, и вот уже как бы это очень-очень удобно. Вот. И порядок открытия из-за прыгивания десанта, спрыгивания, то есть там удобно, все продумано. Вот. И поэтому действительно нужны такие машины там. Вот. И мы, конечно, будем рады. БМП-2, вот. вот это, что тоже находится значит, на ремонте. Ее тоже и волонтеры Кривого Рога, и Желтых Вод, вот, значит, так же самое, вот такой же коллективной защиты, обваривают эти решетки, и машина становится тоже как бы неуязвима для э, противо, этих самых, противокумулятивной гранаты именно противника. Вот. Есть, сами они с инициативой также выступили, есть проблемы в плане быта, организации быта в районе выполнения задач в поле. Это и мыться солдатам, и на опорных пунктах, и на блокпостах. И надо хотя бы человеку мыться хотя бы раз там 3-4 дня. Вот. Идет зима, вы знаете, поэтому выступили они также с инициативой, чтобы помочь в плане организации, обладнания. Такого не было еще в армии, это будет как бы одна из новинок, то, что они хотят сделать нам типа полевой автобане которые будут стоять на колесной базе, вот, и будут выполнять функции подогрева воды, и запас будет воды э, содержаться, и будет там, ну, как бы удобство будет для личного состава, который находится в районе выполнения задач, э, будут э, мы будут осуществляться помывка личного состава, потому что это есть пока еще проблема. Э, у нас есть такие машины полевые, но их катастрофически не хватает, и как бы то количество людей которые сейчас находятся в бригаде мы одной двумя душевыми помыть не можем как бы это есть пока проблема и вот они взялись тоже в этом плане решать ну, вот это урал стоит на улице мы там пойдем сейчас николай николаевич расскажет более детально там со своими людьми что они хотят сделать ну мы планируем в принципе сделать чтобы, э, бытовую машину в которой будет будет горячая вода отопление чтобы Ребята могли помыться, привести себя в порядок. Вот. Тем более сейчас это, наступает такой период времени. Э, идут холода, дожди. Вот. И все-таки банька есть банька. Одно дело помыться от костра, и второе, э, хоть как, какие-нибудь условия, чтобы были. Вот. Для этого придется переоборудовать полностью, вот. поставить буржуйку, поставить бойлер. Вот, и чтобы была горячая вода, душ. Вот. В принципе, человека четыре, чтобы могло за один раз помыться. Вот такой вот нам поставлена такая задача. А какие сроки вы можете сделать? Ну, в течение семи рабочих дней. Вот. Где-то у нас так на, по-своему. -по Если надо будет быстрее, значит, уже опыт у нас есть по БТРам, вот, по другим машинам. Значит, надо, значит, надо. Вот так, такая у нас задача и которую мы должны выполнять. Если каждый на своем месте будет выполнять то что ему, то что надо, я думаю, что у нас порядок в Украине все таки появится. Я добавлю еще, есть такая поговорка, победа куется в тылу. Почему и в принципе люди очень много помогают. Опять же, что выбрано именно машина Урал, она везде проходимая, вот, в самых труднодоступных участках местности она проходимая, поэтому у нас расположение блокпостов действительно в балках, в низинах, там где болото, вот, и как бы для того, чтобы удобно люди не с блокпостов не покидали, а именно к ним приезжала эта полевая баня, поэтому было принято решение дать им именно Урал для этой цели, вот, оборудовать его соответственно. Вот. Я добавлю, что они даже хотят там и предусмотреть стиральную машинку, как бы, чтобы люди могли приехать и свои бытовые проблемы, приезжая эта полевая машина, полевая баня, приезжая, могла решить проблемы солдат на блокпосту. Это самое главное, помыться, постирать себе вещи, вот, покушать, это все основные такие простые бытовые проблемы будут решать вот эта машина. Которая... Задумано полностью сделать ее именно полевой автобаней. Сейчас обогреваются буржуйками. Как бы, ну, на зиму готовятся так следующим образом. Это значит, очень много привозится дров, именно бревна, леса. Вот, роются котлованы и углубляются, вот, ставятся типа вот таких вот будок. Вот. дает выделяет государство именно снимает демонтирует с машин, которые сейчас не эксплуатируются стоят на складах базах и арсеналах вот воинских частях демонтируют привозят ставят там внутри буржуйка топится и как бы ставится еще в землю. Земле теплее перезимовать. Именно не наверху, не сверху земли, а вкапывается на 2-3 метра в глубину. Так, чтобы она стояла там ну, теплее. И, соответственно, типа траншеи прокладываются туда. Как бы для того, чтобы там спать могли и так дальше. То а бишь, боевая вещи? позиция, она остается э, как бы на том же месте. Вот. Единственное, что жилье, где отдыхает личный состав они себе строят вот такого макара, обязательно углубляясь, и чтобы их не достало градом, еще делают землянки, в виде землянки накрывают либо бетонными плитами, либо накрываем бревнами в три наката, в два, в три наката. Так, а желтоводцы могут передавать, может быть, вязаные перчатки или этим снабжают солдат? Ну, эта работа постоянно идет, и вот желтоводские к нам приезжают, постоянно надают разную помощь, как бы сейчас там вот, и опять же, если упомянуть разведроту, то разведрота полностью переодета желтоводскими волонтерами. Вот, там особый цвет камуфляжа привезли, они отличаются. Я их даже вот у Николая Николаевича спрашиваю, они говорят, да, это наш цвет, который именно такой цвет определенный камуфляжа. Теплые вещи они привозили, там резиновую обувь, теплые вещи, теплую обувь привозят. Вот, и как бы людям ну, это надо действительно, потому что... Ну, Холодную. А чем еще можно дополнить список? Вот Обычно желтоводец может принести в штаб. Значит, на блокпостах существуют проблемы Это с одноразовой посудой, с теплыми вещами, одноразовая посуда, как бы любые примусы, отопительные приборы и так дальше. Но такие вещи нужны как бы, на блокпостах. Во-первых, хочу выразить большое спасибо от лица. Командование от себя лично, от командования 17-й танковой бригады, коллективу, который это делает, непосредственно активистам, которые это делают. Это и Иван Дмитриевич Великий, вот, покойный, приезжал к нам, приезжает. Человек тоже горит проблемами армии постоянно, никогда не отказывает, не отказывал, когда ему звонил, что есть кричащие вопросы, которые надо помощь подвести, вот, никогда не возникало проблем. Вот. поэтому огромные слова благодарности за то, что Желтоводский именно штаб очень много помогает. Я скажу большое количество техники взяло на себя, вот как бы даже берутся за задачи, которые неподъемные, которые нам очень тяжело решить с этим самым. Со штабом вооружения Министерства обороны нам очень тяжело решать, а вот именно Желтые воды берут на себя те задачи, которые ну, в принципе, казались бы неподъемными, берут и делают, забирают машины, на такое расстояние везут с Кривого Рога, сюда тоже километраж, я знаю, ну, километров 70 сюда везут, их тут их делают, отвозят, привозят, вот. поэтому большое спасибо и за то, что проделана такая огромная-огромная работа. Валерий Николаевич, вчера в нашей школе, одной из школ нашего города, НВК Девосвит, проходил урок патриотизма. Детки передали свои рисунки, свои э, поделки для того, чтобы мы передали э, ребятам, которые служат на Востоке в АТО. Я им передаю, передаю вам эти рисунки, эти поделки, чтобы они передали. Были Спасибо. Переданы по назначению. Спасибо. Мы обязательно передаем. Очень много таких поделок, подарков действительно солдаты с радостью принимают, и потом мы передаем их на блокпосты, на опорные пункты. С удовольствием поделки, поделки эти носят и вешают, и там, где живут, везде развешено, и потолки завешивают вот этими поделками детскими. Очень интересно. Спасибо большое. Передам обязательно.